Всем здравствуйте, дорогие друзья! Это Техцентр LR Expert, меня зовут Марик. И в сегодняшнем видео поговорим про автомобили Range Rover 3 с двигателем 4.4 дизель. Свист приводного ремня навесного оборудования. Достаточно распространенная проблема, которая заключалась в кронштейне генератора на этапе, когда появились данные двигатели. То есть это 2011, 2012, 2013 года. Был технический бюллетень, который гласил о том, что необходимо заменить кронштейн генератора. И в данной ситуации опыт работы с маркой и знание технических бюллетеней привел, к сожалению, к обратному. То есть люди, которые знают про то, что есть неисправность с данным кронштейном, по инерции, скажем так, ошибочно приговаривают данный кронштейн. Дело в том, что на первоначальном этапе, когда появились данные двигатели, повторюсь, 11, 12, 13 года, они были косяченные. То есть данные два отверстия были сделаны неправильно. Дело не в том, что его гнет, а были неправильно сделаны отверстия. Это приводило к тому, что генератор был установлен неправильно, и из-за этого свистел ремень навесного оборудования, особенно в момент нагрузки, когда включались фары, кондиционер и так далее, обогревы. То есть, когда было сильное сопротивление к вращению генератора, начинался свист ремня, особенно зимой. Но на большинстве автомобилей данные кронштейны заменили на модернизированные, и сейчас данных проблем больше нет. Далее проблема такая же, абсолютно аналогично проявляющаяся, присутствует на этих автомобилях, но она связана с другой причиной. Свистит также приводной ремень навесного оборудования, все звучит точно так же, проявляется точно так же, но причина в этой ситуации в другом. При этом я приложу фотографии, вы увидите, есть большие вопросы к качеству данного кронштейна, потому что вроде как есть некие шильдики Land Rover, Inno и так далее, но они почти нечитаемы. То есть качество изготовления данной детали, оно оставляет желать лучшего. О качестве изготовления деталей, о оригинальных запасных частях, о контрафакте и так далее я рассказывал об этом в другом видео. Кто не смотрел, вот здесь будет подсказка в данном видео. Сейчас коротко скажу, что если вы нашли запасную часть сильно дешевле рынка, оригинальную, скорее всего, это контрафактная деталь. И на упаковке будут все наклейки, все будет так, как будет упакована оригинальная деталь. Она ничем не отличается. А по факту внутри деталь, качество обработки, видно, что оно сильно уступает оригинальной детали. При этом в некоторых ситуациях есть детали, которые даже оригинальные оставляют желать лучшего по качеству изготовления, но это не особо требовательные, вот как, например, данный кронштейн, то есть качество обработки, то, что здесь он подпилен наждаком, это, скорее всего, не оригинальная деталь, но тем не менее, качество обработки, ничего от этого не поменяется, потому что рабочие плоскости, которые используются для того, чтобы прикрутить данную деталь к блоку или куда прикручивается генератор, они обработаны достаточно точно. Тем не менее, это не со всеми деталями так работает. Данный кронштейн отвечает за фиксацию генератора. Сейчас сниму чуть поближе, чтобы было более наглядно понятно, где он устанавливается, как это все выглядит. Но скажу, что алюминий, как таковой, я уже говорил в видео про поворотные кулаки, про их сварку, что алюминий как таковой не имеет гибкости. То есть вот эту деталь вот такой толщины с вот такими ребрами жесткости невозможно погнуть. Он может быть изначально неправильно изготовлен, но он не может погнуться, выровняться и так далее. Тем более, что сила, которая необходима для того, чтобы как-то деформировать такой металл, приводного ремня точно для этого недостаточно. Поэтому сейчас установим данный кронштейн, соберем ремни, и я более наглядно покажу, где он находится, как это все выглядит и что там в целом с этим происходит. Вот он, данный кронштейн на автомобиле, то есть он прикручивается, вот сюда прикручивается еще один ролик, а генератор прикручивается вот сюда двумя болтами. То есть здесь болты диаметром 10 мм. Соответственно, погнуть данные болты, это очень большая проблема. То есть просто банально силы приводного ремня и данного натяжителя
недостаточно для того, чтобы погнуть такую железяку. Вот так выглядит кронштейн. И получается вот один болт 10 миллиметров, второй у ролика. То есть далее сам генератор прикручивается к блоку, не к кронштейну. Кронштейну два нижних, а здесь прикручивается к блоку. Таким образом погнуть вот этот кронштейн не получится. То есть он скорее лопнет, чем погнется. И помимо этого ремень тянет за генератор вверх, но не настолько сильно. То есть нагрузки, вот этой нагрузки, недостаточно для того, чтобы вот это погнуть. А вся проблема вот здесь, в натяжителе. Если обратить внимание вот отсюда сверху, посмотреть на зазор между подвижными частями натяжителя, то будет видно, что у него есть перекос. Помимо этого, когда отпускается ремень, вот здесь, либо вот здесь, будет визуально видно, что алюминий сильно потерт. То есть вот эта часть, относительно вот этой части, которая крепится к блоку, она двигается, она мобильна. То есть ремень создает нагрузку и его перекашивает. Помимо этого, при демонтаже, то есть откручиваем два болта, он снимается сюда. При демонтаже с обратной стороны будет трещина, ее видно. И ремень свистит из-за того, что данный ролик работает с перекосом. Он смотрит не параллельно, как все остальные ролики, а вот так вывернут. Все время ремень пытается сползти. Если сверху, даже при собранном автомобиле, посмотреть на ролик, то ремень будет не на вот таком удалении от края, а он сползший вот сюда, в эту сторону. Это говорит о том, что есть повреждение в механизме натяжителя приводного ремня, и именно это вызывает свист ремня. Он, во-первых, не дотянут, во-вторых, он работает с перекосом, то есть ролик вращается не в том же направлении, а с небольшим перекосом. Вот это и вызывает эту неисправность. Данный ремень у нас натягивается вот этим натяжителем, а второй ремень, он эластичный, то есть у него нет никакого натяжителя. Здесь он устанавливается, есть несколько способов, есть специнструмент для этого, для того, чтобы натянуть, то есть вращается коленвал и натягивается данный ремень. При этом, если установлен диффузор, вискомуфта и так далее, сделать это будет крайне проблематично. Если с данным ремнем нет проблем, то есть на нем нет трещин и так далее, он выглядит нормально, то этот ремень можно заменить без снятия этого ремня. То есть здесь вот эти болты не трогаем, этот шкив не трогаем, снимаем вот отсюда ремень, он уходит вниз, демонтируется. Дальше ставим нижнюю часть, полностью протягиваем, я приложу картинку, как он установлен, полностью протягиваем ремень по всему периметру, а дальше вот эту часть и вот эту, они уходят, одна под этим роликом, вторая над роликом, и уходит сюда, соответственно, на натяжитель. Устанавливается на натяжитель и все. То есть этот ремень не нужно демонтировать для того, чтобы заменить длинный, но это при разобранном автомобиле. Потому что далее сюда прикручивается трубка охлаждения, раз отверстие, два отверстия. И ремень не выйдет сюда.
Это очень проблематично заменить этот ремень, когда собран автомобиль. Вот она, эта трубка охлаждения. И получается, ремень проходит вот здесь, за трубкой. И вот она прикручивается вот здесь и вот здесь, в кронштейн. То есть даже если ремень вот отсюда демонтировать, то он не слезет, не прыгнет. То есть нужно будет выкручивать вот этот болт, убирать трубку на себя в сторону, чтобы ремень здесь прошел вниз. Он не демонтируется оттуда. Но если открутить вот этот болт и вот этот болт, то в принципе сложно, но можно убрать вот эту трубку и ремень заменить без демонтажа данного ремня, без демонтажа всей системы охлаждения, радиаторов и так далее. Просто процедура достаточно сложная физически, туда очень тяжело подобраться. Вот такая ситуация, дорогие друзья. Повторюсь еще раз, что данная неисправность чаще всего проявляется в холодное время года, когда перед запуском включаются свечи предпускового подогрева, включаются обогреватели, зеркал, лобового стекла, сидений, то есть максимальное количество потребителей. Это очень большая нагрузка для генератора. Сразу после запуска сопротивление вращению генератора сильно возрастает и появляется характерный звук, то есть приводной ремень навесного оборудования начинает свистеть, начинает проскальзывать. Но если вы столкнулись с такой ситуацией, будь то 4.4 дизель на автомобиле Range Rover 3, Range Rover 4, Range Rover Sport 2, неважно, скорее всего проблема в натяжителе, а не в кронштейне. Если вам порекомендовали заменить кронштейн, очень маловероятно, что он действительно не в порядке, с ним что-то не так. Это возможно на автомобилях, если не выполнялось ЛТБ, на автомобиле, например, там 2010 года, 2011 года, но не далее. С 2013 года я, честно говоря, не встречал таких проблем. И на самом деле, даже работая у официального дилера, будучи механиком, механик, он как чукотский охотник, он что видит, то поет. Ему сказали по ЛТБ заменить кронштейн, он меняет кронштейн. Так вот, я менял эти кронштейны и не понимал, зачем я это делаю. Потому что каждый раз я демонтировал натяжитель, и у него с обратной стороны была трещина на механизме. Там достаточно сильный пружинный механизм. И вот эта пружина и нагрузка пружины, и нагрузка ремня с другой стороны вызывали вот этот перекос натяжителя. Это и вызывало тот самый свист, проскальзывание ремня, его недостаточное натяжение и его несоосность с роликом. Но, тем не менее, был технический бюллетень, была задача заменить, и мы меняли данные кронштейны. На этом все. Я с вами прощаюсь. Оставляйте комментарии, подписывайтесь на канал, следите за своими автомобилями, и они, в свою очередь, на дороге вас не оставят. Всем пока!